Украина, Харьков, добрый день. 19-18, воскресенье, 12 июня, Украина, Харьков. Вот разбираю диван, делаю 3 этапа. Первое. Я, вот видно, загоняю под эту, просто боком, вот видите, загоняю уголочек отвертки тонкой, поддеваю, есть. Потом и так прогоняю все, но оно всунуто еще, вот видите, скоба. Потом второй этап. Просто насовываю отвертку и поддеваю. Вот, извините. Оп. Поддеваю, один край вылазит. Вот. Вылазит. Вылез. Просто одной рукой все подделал. Потом третий этап. Беру просто плоскогубцы. Вот такие. И это зачем я делаю? Там сломалось эти или пластмасски, или ламинарь сломалась. Я посмотрю, что там сломалось в диване. Вот тут яма, короче. Ребенок прыгал с подружкой, проломал ламинель или что-то там. Че яма, буду чиниться. Диван чиню первый раз в жизни. Когда этого не делал. Вот, скобу достаю, потом ткань отодвину и посмотрим, что там. Сейчас пока все скобы подостаю. Так. Скоба. Скидываю сюда, чтобы не мусорить. Легко подевается. Сначала чуть отвертка позагонял, не полностью. Вот. Все. Так, есть. Все это дело достаю. Поняли, сейчас я пройдусь быстрее, стоп нажму, сокращу время. Вот что бахает. Взрывы слышите какие-то. Диван не новый, уже лет 12. Ну, свой он исполняет. Просто эти скобки я достану и откину ткань и посмотрю, если там мусор, пыль, пилки выйду. Главное мне починить диван, мой диванчик. Я вот эту часть всю уберу, скобки, вот эту всю, вот буквой S, короче. Вот эту часть эту часть не буду трогать, она не нужна, просто надо ткань убрать. Скидываю. Разборка дивана. Так. Мне это напоминает скобки эти. Здесь был такой станок с проволоки. Делали деревяшечку. Деревяшенки. Вырезали буквой П. Просверлили дырочку. Шилом протыкали. Дерево легкое. Делали цепочки, плели цепочки. Может, кто помнит. Все, 90-2000-е. Все. Так, эту сторону я убрал. Вот. Ну, ракурс вот. Вытащим до сюда. Мне еще надо до этого ролика дойти. Но я буду диван разворачивать, вам покажу. Так. Надо аккуратно, чтобы ткань не порвалась. Это все сделать, пока не пошли второй раз гулять, жена с ребенком успеть сделать. Так. Вот так. Аккуратно. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Жмите колокольчик. Продолжаем.
наушников. Подейпал, ребенку покупал. Пригодилось. Потом я... Опа, что тут вытащилось. Вот таким хитрым методом. Я что такой лентяй на стуле сижу, чтобы не стоять. Кошки у меня под окном живут 5 штук. Это собаки гавкают, собачьи говно с собаками. Так. Сколько скоп. Ролик, это не знаю, надо будет откручивать или нет, посмотрим. Я думаю, надо, то что ткань держит. Придется искать дрель еще. Или просто можно открутить. Как крестовинная отвертка у меня. Отвертка есть. Все. Ух, аккуратно надо. Так, тут неудобно изнутри. Знаете, что делаю? Стоп нажму. И с другой разверну диван, покажу. Короче, продолжаем. Скобки я все подоставал. Вот видите. Отодвинут вдоль дивана. Вот видно. Отодвинул. Что можно глянуть, что там. Короче, мне надо сейчас, смотрите, что. Открутить этот ролик.